рискованный маневр. Ваши силы не действуют. Я предлагаю вам сыграть в игру. Я уже давно за вами наблюдаю, и не просто так собрался здесь. Вы все пары и все очень разные. Пример Мога Куна. Вы любите друг друга, но Мога слишком самоуверенный и циничный. Цукуна слова хотят. А вы Мацума Баги Хицугай. Вы партнеры, капитан через черт серьезно вспыльный, а лейтенант без девицы и любит выпить. Кёкла и Фуа. Глупая, обманная, мстительная девчонка и самовлюбленный мальчик, не ценящий истинные чувства. И, наконец, вы, ассистент, почему Тесла пустует? Где моя последняя пара? Приведи мне против кого-то, у нас была комната с запасными. И, наконец, вы. Вы пара? Мой помощник за всем последит. Что? Вы на такое не подписывались? Отпустите нас немедленно! Что это вообще? Тихо! Думаю, кто хотел это более сговорчивым. Хватит вас. Итак, задание первое. Вы сидите на стуле, с которой вам необходимо синхронно со своей парой подняться на одной ноге и просто едет как 10 секунд. Не получится, вас ждет 1000 лет. Время пошло. Уже силы прям не работают. Черт, чтобы меня вышло вампира. Так, Цукуна, соберись, думай головой, и я тебе на котором сидишь. Мечтать. Хоть ты слабак и тряпка, но ты обязательно должен. Эй, никому еще не должен. И вообще, не собирайся играть на счетах. Я ухожу. Стой, дурак! Что? Ай! Черт, это что, дротик? Откуда? Цукуна, справа! Вспомни, как моя мама ей делала. И даже собственная мать отказалась от тебя и бежала. Что ты сказал?
светила. Это можно говорить. Так. Шагуля, ваша справа. Останется попытка к бедству. Прыжок на месте, попытка взлететь. Стреляют на поражение, без предупреждения. Все будет хорошо, Сюда.
все почти. Я ведь последний белорус на планете. Вы не ноги, а вы правы. И вы должны любить друг друга. Вы ведь так хорошо подходите. Вы должны обещать. Вы должны... Все, идите отсюда, идите. Потом вас убью, потом. Ты такая красивая, у тебя такая хорошая рот, и у тебя новый самокат. Ты знаешь, я ждал того момента всю жизнь, я люблю тебя. Ты такая красивая, у нас тут маленькие детишки, представляешь, маленькие дорожки. Я люблю тебя, у меня зовут Альфа, для тебя. Генри. Последний единорог на планете. Мы сейчас с тобой пришли забрать.